4 октября этого года в стенах Государственного музея изобразительных искусств Республики Ингушетия открылась персональная выставка Розы Даурбековой «Жизнь как чудо принимай», на которой были представлены около 200 фотографий, выполненные в различные годы творческой деятельности. В жизни каждого человека наступает момент, когда он внутренне оглядываясь, как бы оценивает свой пройденный путь и решает поделиться своими мыслями, чувствами, настроением с окружающими. И кажется, смотря на фотоработу Розы Даурбековой, что именно такие размышления сподвигли ее рассказать о себе, о своем творческом пути. Люблю это дело, просто люблю. Тут представлены разноплановые, разножанровые, я бы сказала. Тут и природа, тут и дети, старики. Ну, и птиц много, я люблю снимать птиц, они очень интересны. Раньше мне казалось, что птица – это только одна птица, воробей в нашем представлении. Но когда начала снимать, мне интересно было узнать, что за птица. И вообще много узнала, как орнитолог уже теперь могу о разных птицах говорить много. И зимородок, и малый зуёк, и большой улит. Что у нас такие птицы есть, я даже не знала. Я, скорее всего, натуралист. То, что вижу, может быть, я чуть-чуть в другом ракурсе могу снять, так как это я вижу. Но портреты у нас снимать очень трудно. Портреты не каждый подписывается, у меня нету таких постановочных ни одной фотографии. То, что я уловила в какой-то момент, что мне было интересно. И выставляться у нас тоже портреты не так любят, поэтому у меня нету такого портретного жанра. Я выставила стариков, я считаю, что они не обидятся, и выставила детей. Современных очень тяжело представить вам. Ну, не любят люди сниматься. Гостями первой персональной фотовыставки Розы Даурбековой стали министр культурного развития республики Марит Газдиева, депутаты Народного собрания, мэр города Карабулак Ахмед Битиев, художники Ингушетии и другие, которые выступили с поздравлениями и добрыми пожеланиями, а также высоко оценили талант фотохудожника. Под ваши аплодисменты мы пригласим ее сюда. Роза Халидовна Даурбекова. Пригласим ее на несколько минут, чтобы мы все с вами познакомились, видели, знали, могли в любом месте увидеть, знать, кто стоит перед вами. И, конечно, мы очень рады, что у нас сегодня в гостях среди своего сложного графика смогла найти небольшое время министр культуры Республики Ингушетия Мария Павловна Газдиева. Вам слово. Вам слово. Очень трудно бывает найти фотографии, отражающие действительно красоту нашего удивительного края. И вот теперь я знаю, где это можно взять, и обязательно воспользуюсь тем, чтобы это вывести куда-то в регион России, в страны ближнего, дальнего зарубежья. У меня вот здесь вот диплом. Всероссийский вокальный фестиваль, который состоялся в городе Москве. Вот, кто видел, вот ты стала лауреатом первой степени, как поэт-песник номинации. Мне сегодня было приятно познакомиться с таким талантом, как Роза Даурбекова. Это великолепно. Это достаточно весомо, то, что сегодня мы можем вот это все представить. В жизни важен каждый момент. Некоторые из этих моментов с вами можно запечатлеть, сделать фотографию, которую делает моя тетя. Я хотела сказать, что моя тетя является мастером своего дела. А еще добавлю, что она просто золотой человек. И вы, наверное, заметили мои фотографии, которые находятся там. Она сделана, так сказать, очень красиво. Я хочу поблагодарить вас всех, что вы привели интерес к творчеству моей тети. Тетя, я тебя люблю. Чем интересна эта выставка? Потому что в каждом музее выставок открывается много, но она имеет свою специфику, она имеет свои выразительные средства. И, конечно, свой автор, который заявляет о том, что он хочет показать широкой публике
свое творчество. Гости мероприятия смогли познакомиться с творчеством Розы Даурбековой, оценить фотографию как жанр искусства. Она не боится пробовать себя в разных направлениях творчества и настойчиво развивает в себе качество мастера, находя в этом жизненный стимул. Я сегодня только познакомился с Розой, посмотрел все фотографии, очень приятно удивлен. Очень много фотографий, на которые как произведение искусства. На меня произвело большое впечатление. Может, я раньше мало фотовыставок посещал. На самом деле мне очень интересно, как выбраны моменты, как животного мира очень много, башни наши, обычной жизни фотографии. Получил большое удовольствие. Видим глазами художника мир, то, что в повседневной жизни мы забываем обращать внимание. Вот сегодня те вещи, которые в обыденной жизни кажутся простыми, может даже неинтересными, незаурядными, сегодня они выглядят, если миром художника, ее глазами мы смотрим на мир, мне кажется, это развивает духовного человека, вообще развивает развитие для человека. Та природа, в которой много фотографий природы, насколько человек связан же с природой. Увлечение фотографией Роза Даурбекова считает своим хобби. Она может запечатлеть камерой тот момент, где обычный человек прошел бы не замечая. Несмотря на то, что Роза Даурбекова работает в библиотеке, она находит время, чтобы заняться своим любимым делом. Приятно удивлена этой фотовыставкой, потому что я поняла, что у нас в республике появился еще один из видов искусства – это фотоискусство. Потому что то, что вы видите, нельзя назвать просто фотографией. Это просто искусство. Это жизнь людей, природы, жизнь целой страны, понимаете? Не просто одного отдельно взятого периода, а периода с глубокой древности до сегодняшнего дня. Совершенно уникальная выставка, которая демонстрирует уникальность, удивительную красоту нашего края во все периоды времен года, удивительную красоту не только самой природы, но животного мира. Посмотрите, какие виды редких птиц мы здесь видим. Я на самом деле не знала, что наша природа настолько богата, что она настолько удивительный здесь животный мир, на самом деле, в нашей республике. Просто удивляюсь, где женщина, будучи женщиной, и еще и работником библиотеки, улавливала эти моменты красоты, эти моменты уникальности каждого движения, лиц, людей. В чем я в совершенном восторге сегодня. Для меня это целый мир. Автор выставки не боится пробовать себя в разных направлениях творчества и настойчиво развивает в себе качество мастера, тем самым находя в этом жизненный стимул. Стремление к совершенству – это, по сути, смысл ее существования. Как фотограф Роза Халитовна состоялась, как художник состоялась. Я вижу пейзажи, которые художник буквально остановил в мгновение на своем фотоаппарате, сделал фотоснимок и помог нам увидеть эту красоту. Есть люди преклонного возраста или дети, которые не смогли еще посетить эти места, но все равно сегодня у них будет возможность соприкоснуться с горной частью нашей Ингушетии. Я хочу сказать, что Роза из династии Даурбековых, из творческой семьи, и она еще раз подтвердила, что она художник-фотограф. Я хочу пожелать ей успехов, высот, достижений, благородных, благодарных зрителей, верных друзей, здоровья, эмоций и вдохновения. Поздравить Розу Халитовну с открытием выставки пришли и коллеги по работе, которым также нравится ее творчество. Сегодня во всем мире празднуется День животных. Также на выставке можно увидеть картины, посвященные данному событию. Есть также пейзажи. Картины меня очень впечатлили. Как наши пейзажи, так и все остальное. Очень красочно. Желаю дальнейшего успеха в Розе. Роза Даурбекова пишет еще и стихи, наполненные тонким лиризмом, звучащие в исполнении Марины Челиевой. Также сказки для детей, которые публикуются в журнале «Селат». Поэзия для нее – это мир души, выраженный в словах.
Конечно, мы тогда не верили. Фотографировали. Но все фотографии детские, вот в памяти уже у нас есть, а то бы не было бы. Тогда трудно было, это надо было специально поехать и сфотографировать. Она вообще талантливый человек, она стихи пишет. На ее стихи очень много песен. И русские исполнители. И вот сейчас звучала песня в исполнении Марины Чилиевой. Она из ниток картины делает. Она, в общем, мастер на все руки. А вот фотография, вот это первый раз она сейчас выставилась. И она вот такие моменты интересные ловит, не позирует. Особенно если посмотреть вот животный мир, птицы, это вообще красота. Конечно, нравится. Горжусь своей тетей, мастер своего дела, можно сказать. И выпало, мне вот посчастливилось родиться в такой семье. Вот. А моя тетя умеет словить этот момент, увидеть что-то необычное. Вроде бы посмотришь обычное, сюжет, пейзаж обычный. Но вот тетя умеет это словить, увидеть это и показать нам это. Потом только осознаешь, что вот насколько вот необычной природе, в каком мире мы живем. Через ее фотографии мы это, можно сказать, узнаем. А вот самым маленьким гостем на выставке стал Хамзат Даурбеков. Узнав от мамы, что здесь пройдет фотовыставка, рассказывает он, стало интересно ее посетить. Сказать честно, я не определил. Все они красивые, и истинную красоту определить из них не всегда возможно. Но мне нравится открытость фотографа в его фотографиях, как он все это делает. Он пытается запечатлеть каждую деталь фотографии. Поэтому мне очень нравится эта выставка. Это довольно трудно, сказать честно, потому что художнику, чтобы найти идеальный кадр, приходится тратить множество суток, даже бывает, что уходят месяцы. Так что сказать, что работать фотографом трудно, это ничего не сказать. Что насчет того, хотел бы ли я стать фотографом, то я затрудняюсь в ответе, так как еще не знаю, по какой профессии пойду, какая у меня будет дорога. На ее фотографиях оживает все – птицы, деревья, камни, люди. И у каждого снимка своя история. Здесь у меня представлены в основном все фотографии, которые у нас на республике, в республике сняты. Тут и Джейрахский район есть, и Малгобекский. Например, вот это Альгетти. Это пацаны, кстати, тогда они меня научили, как зажигать в таких условиях огонь. А я не думала, что когда зажигают огонь, нужно вырыть яму, и потом уже только там разводить огонь, а потом уже ведь тянет, накладывает, и получается такой костер. Это видно, и наши предки так играли, раз у них это уже заложено, прыжки через огонь. Это село Альгетти. Вот. Красивое село, там лес великолепный. А это лежгинцы, маленькие лежгинцы, это Лежги село. Вот. Они сами захотели запечатлеть себя на фоне башни. Но правда я им... Понимаете, что именно этот момент вам нужен? Я не знаю, это скорее всего камера ловит, а я только успеваю щелкать. С фотоаппаратом Роза Халитовна почти никогда не расстается, ведь все самое интересное вокруг. Главное – уметь поймать кадр и суметь донести до зрителя то, что увидела сквозь призму фотоаппарата, рассказывает она. В основном у меня всегда с собой фотоаппарат, поэтому мне приходится носить с собой всегда большую сумку. Всегда фотоаппарат. Это тоже Джейрах. Туман Джейрахи особенный. Куда бы я ни выезжала, без фотоаппарата не выезжаю. Это однозначно. Потому что везде найдется, что снять. Мир прекрасен. Поэтому только успевай запечатлять мгновения вот эти. Прекрасный художественный вкус и острый взгляд позволяют автору найти необычный ракурс объекта съемки. И каждая из них свидетельство того, что фотография для Розы Даурбековой – это не только снимок окружающей реальности, а отражение того, что происходит у нее внутри.